Очень важной составляющей возобновления нормальной жизнедеятельности города является работа лечебных учреждений. Вот говоря о медиках Славянска, я хочу поблагодарить прежде всего тех, кто в очень тяжелое время, когда рвались снаряды, когда смерть, в общем-то, ходила рядом, как невысокопарно это звучит, но выполняли свой профессиональный долг, и операции шли и в подвалах, и ночью, и днем. Иногда медики не выходили из отделений операционных по суткам. И это заслуживает, конечно, большого уважения. Сейчас медики возвращаются на свои рабочие места. Многие выезжали, выехали во время проведения активных военных действий. На сегодняшний день восстанавливается машинный парк и скорая помощь города Славянска получила 6 новых автомобилей, потому что ряд автомобилей пострадали ряд было похищено. Сейчас 6 абсолютно новых автомобилей. ПЖО пришло в Славянск и будет работать, оказывать экстренную помощь жителям города Дани... Славянска. Сейчас возобновилась работа больницы Ленина. Работает первичная медико-санитарная помощь. Но, ну, конечно же, разрушения есть. Что удалось сделать? Елена Юрьевна Джим, начальник отдела здравоохранения, э э, исполкома города Славянска. Расскажите, пожалуйста, о том, с чем вы столкнулись, что удалось сделать и какие планы на дальнейшее. Спасибо. Продолжаем, если Елены Борисовна. Хочу сказать, что 5 июля в городе работала три бригады скорой помощи и хирургическое отделение городской больницы имени Ленина. Сегодня Работают все лечебные учреждения, оказывая медицинскую помощь жителям города. И объемы этой помощи определены силами и средствами медицинской службы. На сегодняшний день 6 бригад на линии скорой помощи. Работает Центр медико-санитарной помощи, который за прошлую неделю принял 3358 пациентов. На дому обслужено 489 пациентов. Благополучно работает пункт неотложной помощи, проводя обезболивания онкобольным и совершая транспортировку тяжелых больных. Работает э, стационар городской больницы имени Ленина. Сейчас мы работаем над тем, чтобы уже э, и травматологическое отделение, и второе хирургическое отделение работали на своих площадях. Работает э, терапевтическое тр отделение номер два на Машмете городской больницы номер один. завтра мы э, уже планируем начать прием пациентов в э, корпус э, терапевтического отделения номер один по улице Октябрь революции городской больнице номер один. Одним словом, объемы медицинской помощи на сегодняшний день соответствуют потребностям населения у нас налажена очень тесная связь между работниками Министерства чрезвычайных ситуаций и психологами, которые работают непосредственно с населением в городе. И все пациенты, которые требуют неотложной медицинской помощи на дому, в силу своей немощи не могут посетить лечебное учреждение, в обязательном порядке осматриваются медицинскими работниками на дому. И по мере возможности оказывается необходимая пациентам помощь. Хочу сказать, что лечебные учреждения, так как в многие здания и сооружения в городе пострадали, но эти разрушения значительным образом не нарушили лечебно-диагностический процесс. Мы немножечко в лучшем положении, чем учреждение образования находимся. Тем не менее, значит, сейчас уже проведена инвентаризация, проведены работы предварительные, составлены составлена проектно-сметная документация на объекты и буквально со следующей недели строители заходят для ремонта главного корпуса Городской больницы имени Ленина, где повреждена очень серьезная крыша. Значит, спонсоры берутся ремонтировать корпус городской больницы имени Ленина. Ой, извините, городской детской больницы мы сотрудничаем с Киевской областной администрацией, и спонсоры берутся восстановить стекла, крышу родильного дома, Одесская областная администрация. Ну вот таким образом, значит, практически все виды медицинской помощи на сегодняшний день оказываются жителям города на месте. Пока что в силу разрушений не может функционировать в полном объеме родильный дом. Женская консультация работает. Врачи, кушары, гинекологи всю свою работу ведут, беременные наблюдаются, женщины получают амбулаторную помощь, роды принимаются сейчас в Николаевке. После э, окончания ремонтных работ родильный дом в полном объеме приступит к исполнению своих обязанностей. К великому сожалению, разрушена психиатрическая больница. Э, сейчас э, психоневрологический диспансер работает и для оказания остро востребованной населением... Э, психиатрической, психотерапевтической помощи организованы при, э, приемы э, специалистов э, психиатрической больницы непосредственно в лечебных учреждениях в поликлиниках города. С целью оказания психотерапевтической помощи работают наши доктора в поликлинике городской больницы имени Ленина, в поликлинике городской больницы номер один по улице Юных Коммунара 85, э, в амбулатории номер семь на химике, в амбулатории номер 5 на поселке Артема и организован прием в железнодорожной больнице. Хочу сказать, что в последнее время нами уделяется очень большое внимание организации оказания психологической помощи населению города. За прошлой неделе нам очень помогали специалисты Министерства чрезвычайных ситуаций. Работали психологи МЧС, непосредственно выезжая в микрорайоны. Это была Семеновка в первую очередь, Черевковка, Селезневка, наиболее пострадавшие районы, где специалисты-психологи работали непосредственно с населением. Сейчас мобильные группы продолжают свою работу. Это психологи-волонтеры. Они непосредственно тоже продолжают работу в микрорайонах. Созданы центры экстренной психологической помощи, где работают психологи профессиональные. К нам приехали волонтеры сейчас из Харькова. Такой центр экстренной психологической помощи работает в здании исполкома исполнительного комитета в 120-м кабинете. Со следующей недели будет организовано работать еще один центр психологической помощи где будут работать врачи, волонтеры, общественные организации, врачи без границ. То есть этот вид помощи сейчас тоже очень востребован, и организации проведению данной работы уделяется достаточно большое внимание. Одним словом, медицина города в строю, она работает, она оказывает помощь, и по мере возвращения медицинских работников, восстановления зданий, объемы ее будут, естественно, увеличиваться, и, в общем-то, мы готовы оказывать помощь всем жителям города.